Доброго ранку. Сьогодні, 20 лютого. Сьогодні світова спільнота відзначає Всесвітній день соціальної справедливості. Справедливість це невід'ємне природне право людини. Сприйняття і оцінка справедливості у соціальній думці носить абстрактний характер. Тож допоможе нам розібратися у тому всьому старший програмний менеджер програми розвитку ООН Катерина Рибальченко. Доброго ранку. вам! Доброго утра, пані Катерино. Дозволі себе запитати, що ж таке соціальна справедливість, які основні пункти, основні положення. можно так сказать.аммо понятие социальной справедливости находится в основе деятельности Организации Объединенных Наций uh -huh. и для нас социальная справедливость это прежде всего обеспечение гарантий достижения равного распределения благ общества uh -huh. для всех. Когда мы говорим о социальной справедливости, мы не говорим о каком-то единственном термине, который могло бы характеризовать это понятие. Но мы говорим, что обеспечивая либо борясь за социальную справедливость, мы прежде всего стремимся удалить те барьеры, которые, с которыми сталкиваются разные группы населения. Для, например, это женщины, либо мужчины, либо дети, либо люди с инвалидностью, либо другие группы, которые отличаются по возрастным, по культурным, по каким-то другим характеристикам. Социальная справедливость порой ототожнивается с такими понятиями, как благосостояние. Когда мы говорим преодолеть социальную несправедливость, это прежде всего борьба с бедностью, это обеспечение равных возможностей на рынке труда, это достойная, достойная работа, достойное трудоустройство, это равные возможности у мужчин и женщин. Поэтому, суммируя это все, хотелось бы сказать, что единого понятия не существует, и это понятие носит достаточно субъективный характер. В, разном обществе, разных обществах, на разных этапах развития, для разных групп населения это понятие может носить абсолютно разное значение. Но в основном оно сводится к тому, чтобы люди получали и пользовались теми благами, в равной, благами общества в равных возможностях, разными возможностями. Чему и когда возникло желание, или по потреба вообще говорить про эту социальную справедливость? А в Организации Объединенных Наций в 2007 году провозгласила вот именно этот день как День социальной справедливости, Потому, понимая прежде всего, говоря прежде всего о том, что то экономический рост, который наблюдается во всем мире в принципе, либо в отдельных странах, он не всегда равномерно распределяется. И чем больше, в принципе, уже это не есть большой тайна, и многие исследования, в том числе наши и другие организации, говорят, о том, что экономический рост сам по себе он не несет не всегда несет те э, блага uh -huh. а, и не, не всегда распределяется равномерно экономический рост он является необходимым условием, но он не является абсолютно достаточным для обеспечения мира во всем мире также мы говорим, о, когда мы говорим о социальной справедливости, это прежде всего мы понимаем это необходимо для а обеспечения мира обеспечения норм нормального существования отдельных стран и обеспечения достижения прав человека. Поэтому вот, в этих связках, вот в этих понятиях мы пришли к организации Объединенных Наций, пришла к тому, что вот нужно особо обращать внимание на вопросы социальной справедливости. Что происходит 20 лютого в мире и у нас в Украине? Как отзначается это этот день? обычно подобные дни либо другие дни, которые посвящаются разным темам, вы знаете, наверное, что у Организации Объединенных Наций много разных дней. Мы хотим и все партнеры в области развития, это могут быть правительственные организации, неправительственные, профсоюзы, мгновенные люди, академики, обращают внимание к тем проблемам, какие существуют либо во всем мире, либо на уровне страны, пытаясь, пытаясь не только об обратить на те проблемы, но инициировать какие-то важные э, направления, чтобы преодолеть эти проблемы. Э, не хотелось бы сейчас говорить о том, какие действия правительство Украины будет в этот день проводить, но э, знаем о том, что проходит очень много конференций э, в этот день и, и, про, и общественных слушаний, обсуждений гражданского общества о том, каким образом преодолеть э, проблемы, связанные с социальной несправедливостью. Безусловно, э, для нас Ми також повинні розуміти, що не тільки в цей день нужно об этом говорити. Це процес, і это, об этом говорити і действовать на протяжении всього року. Не тільки в этот день, чему ми обычно сплошки рядом склонны. з більш загального перейдемо до більш конкретного до нас, до України. На якому рівні соціальна справедливість у нас в країні? Если мы говорим про один уровень, его не существует, так же как не существует методологии измерения социальной справедливости. Почему? Потому что это достаточно субъективное понятие. Но если мы говорим о базовых понятиях, что входит в социальную справедливость, то, безусловно, мы должны отметить, что в Украине, к сожалению, как в стране с переходной экономикой и к стране, которым подобными странами, как Россия, Беларусь и другие постсоветские государства, у нас очень много проблем, связанные с в социальной сфере. Но прежде всего, если мы говорим о бедности, то уровень бедности, если он даже снижается в последние года, он остается достаточно высоким. Мы говорим о том, что каждый четвертый гражданин Украины, а в сельской местности это каждый третий гражданин Украины, живет за чертой бедности. Этот уровень бедности особо широко распространена среди детей, среди семей с детьми, там больше 30%. А также в, в, мы говорим о том, что вопросы гендерного равенства, к сожалению, остаются такими, которые не в протяжении многих лет не решаются. В существующем парламенте меньше 10% это женщины. Уровень разницы между доходами мужчин и женщин отличается практически на 25%. А, уровень заработной платы, естественно, он Средней заработной платы и уровень пенсии, естественно, он не обеспечивает нормального существования и качества жизни в Украине. И об этих проблемах можно продолжать говорить и говорить, если мы говорим уже также о, о том, какое количество людей, которые, бедных людей получают материальную социальную помощь. то это всего лишь шоколад 30%, то есть адресная социальная помощь находится до сих пор на низком уровне. Потом безусловно, проблем остаётся много, и с этими проблемами нужно не только жить, их нужно решать, их нужно же вирішувати. День. Як на вашу думку, треба вирішувати владці ці проблеми? А рішень одного рецепта їх нету, на наверное... жаль. Може бути які реформи, якісь нові запровадження, на вашу думку, як людини, яка дійсно стикається з такими питаннями серйозно? А єдиного рецепта нету, і так же як і нету Единого государства в мире, которое можно было бы взять как модель и сказать, вот так вот мы хотим жить, потому что в этом государстве живут социально справедливо. Но и понятно, что социальная справедливость ⁇ это настолько комплексное понятие. Для одного человека социальная справедливость, для другого человека это не социальная справедливость, если мы, например, говорим для богатые и бедные. Для бедных социальная справедливость — это одно, для богатых социальная справедливость — это другое. Безусловно, нужно искать возможности компромиссов между разными, между разными понятиями, либо между разными взглядами. И, наверное, нужно начать с того, что прежде всего это обеспечение достойного труда, достойной занятости. Это основа основ, это не единственное, но это очень важное направление, которое бы обеспечивало социальную занятость, социальную справедливость. Ничто так не социально не вовлекает человека, общество, как занятость и как достойный, достойный заработок. Это первое. Второе, безусловно, нужно обеспечить, чтобы социальная помощь, пенсионное обеспечение, социальная поддержка она была адекватной и эффективность. О чем мы говорим? Чтобы люди, которыми, которым необходима социальная помощь, они ее и получали. Потому что у нас вопросы адресности социальной помощи остаются на не очень, к сожалению, высоком уровне. Мы говорим об общем доступности к социальным услугам, к социальным благам. А именно. К примеру, это люди с инвалидностью, люди, люди, с которыми сложнее передвигаться. Это могут быть даже и дети, это могут быть э, люди э, абсолютно разного возрастных групп, либо абсолютно разных возможностей, но в силу тех либо других причин имеют э, неравный э, доступ либо к занятости, э, либо к образованию, либо к базовой инфраструктуре. Если это инвалиды, люди с инвалидностью на колясках, безусловно, мы говорим об инфраструктуре, о доступности к даже средства массовой информации. Но важно при этом, при всем, не только физическая доступность, это общее понимание толерантность в обществе к таким людям. Потому что все проблемы, они идут от самих нас, от того, как какие, как мы в голове себе это представляем. Что бы вы порадовали каждому гражданину Украины, то в принципе в каждой человеку, что треба знать про свою социальную справедливость и под час ее порушения, что делать? Прежде всего, социальный спр... человек должен знать о своих правах. Он должен знать о том, что ему гарантировано государством и на что он может рассчитывать, получая это государство. Но точно так же он должен знать о своих обязанностях, как, у... как... как члена этого общества. Потому что не только государство да, обязано обеспечивать. Мы сами, прежде всего, должны понимать о том, что мы создаем это общество. И порой не столько обеспечить либо предписания в законодательных актах, сколько наше выполнение как граждан, наше понимание ситуации ведет к социальной справедливости. Поэтому, говоря о социальной справедливости, здесь... нужно понимать, что каждый участник общества будь- то это правительственная структура, неправительственная структура, представители работодателей, а бизнес-структур, а и сами индивидуальные граждане и не граждане даже Украины, они обязаны выполнять и придерживаться принципов социальной справедливости. Щиро дякую, що ви завітали, пані Катерино, саме сьогодні у Всесвітній день соціальної справедливості і хочу, щоб ви щось таке побажали зранку нашим телеглядачам. Дорогим телезрителям я желаю прежде всего хорошего настроения. Ще раз щиро дякую. Приєднуюсь до всіх ваших побажань, ваших настанов і думаю, що ситуація зміниться врешті-решт на краще. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що в студії рано вранці була Катерина Рибальченко, старший програмний менеджер програми розвитку ООН. Такі серйозні у нас люди приходять говорити на серйозні теми. А вам, шановні глядачі, я бажаю знову ж таки, щоб ви були обізнаними, начитаними, поінформованими, щоб ви знали про свої права, їх захищали. А щоб влада турбувалася про нас, любила нас. и чтобы життя в нашій стране було щасливим і соціально-справедливим. Рухаємось далі.